Доброго времени суток, уважаемые сталкеры и сталкерши, вы на канале Nix Play. Победителями в прошлом розыгрыше стали 35 FPS, Тори, Салют 47, Богдан Смерть и Безумный Шляпник. Призы я отправил вам на кладовщика Кухни Гурмана. Кроме игроков сервера RU1 и RU2, свои призы вы получите 16 февраля. Для остальных, кому не повезло, у меня новый розыгрыш на чехол для шлема К6 Забрала. Для того, чтобы принять участие в нем, тебе нужно обязательно подписаться на канал и написать комментарий, не менее 5 слов, в котором нужно указать свой игровой ник и сервер, на котором ты играешь. Розыгрыш проходит абсолютно на всех серверах. Желаю удачи! В этом видео я расскажу всю информацию, которую мне удалось узнать про фарм торфяного паука. Отдельно благодарю Егорика, ник Громов Килл за помощь с информацией и контентом. Приятного аппетита всем, кто кушает. Первое, с чего стоит начать, это локации, на которых ты можешь его встретить. В игре их три: Тунгуска, Караван и Черный лес. На Тунгуске торфяной паук спавнится в квадратах C64 и B34. Это единственная локация, где у торфяного паука две точки спавна. Признаться честно, на этой локации я не то чтобы его фармил, я его даже ни разу не видел. Конкуренция лютая, так как место проходное, и помимо кланов фармящих его там, пристрелить тебя не упустит возможности и мимо пробегающий сталкерок, естественно с целью наживы. Время спавна его с 2 до 4 утра и с 14 до 16 вечера по серверному времени. Серверное время смотреть через команду Time. На Караване торфяной паук спавнится в квадрате AC6 2 раз в 4 часа. Не так давно спавн его был раз в час, и это было очень весело. Я сам бегал в те края и с удовольствием принимал участие в борьбе за право пофармить его. А теперь с увеличением времени спавна те края опустели, и встретить можно лишь случайно заблудшую душу, которая решила чекнуть торфа на шару. Если честно, мне от этого грустно. Напишите в комментариях, кто тоже грустит по торфу раз в час на Караване. Со слов источника, единственное место, где торфа оставили спавниться все так же раз в час, это Черный лес. Появляется он в квадрате P4-3. Но можешь даже не пытаться фармить его в том районе, потому что в квадрате Q5-1 находится укреп-точка Дачный кооператив, и в квадрате Q4-2 находится база пожарная станция. А спаун торфа находится между ними в паре квадратов. Так вот, клан, захвативший эту укрепкую базу, будет бегать по КД и прибегать очень быстро на спаун торфа. А вот ты с села Красно будешь прибегать туда в разы медленнее, и в конце концов тебе надоест пустая беготня и трата времени. Тактика фарма торфяного паука очень проста. Подбегаешь к споту, на тебя выползают большие пауки и сам торфяной паук. Отстреливаешь сначала пауков, чтобы они не мешались, а затем убиваешь торфяного паука. Единственное, что посоветую, лучше всего отводить торфа с места его спауна, чтобы уменьшить шансы на то, что мимо пробегающий сталкер тебе помешает. Можно отводить сразу с большими пауками, только ловчего советую убить, так как он атакует паутиной, которая при попадании снижает скорость передвижения. Как отведешь торфа, стреляем ему в глаза, ну проще будет сказать в маленькое тельце. Выпустил магазин, отбежал, зарядил и снова отстрелял. Таким образом вводишь его и с легкостью побеждаешь. Торфяной паук имеет запас здоровья 9290 хитпоинтов. Для его фарма подойдет любое оружие, оснащенное глушителем. Почему с глушителем? Да потому что так ты будешь издавать меньше звуков, а значит меньше привлекать внимание. Тем более, если ты уведешь его со спота, то шансов, что тебя найдут по звуку с глушителем, будет намного меньше. После того, как ты одолел мутанта, принимайся его разделывать. Только залезь вовнутрь тушки, так тебя не убьют при разделке, если, конечно, у противника не будет РПГ. Добываемые предметы: ядовитые железа, жвалы и лапы торфяного паука. С одного паука может выпасть от 1 до 14 лап. Цена за одну лапу торфяного паука на доске сервер Евро стартует от 500 тысяч. Для того, чтобы тебе падало как можно больше лап, советую прокачать охотника на разделку и купить премиум подписку на аккаунт. Премиум увеличит шансы выпадения ценного лута с мутантов, удвоит весь получаемый опыт в игре, увеличит получаемые очки торговли при сдаче квестов и многое-многое другое. А если ты по каким-либо причинам не можешь купить себе премиум, то советую ввести промокод Nix на меню игры. Он подарит тебе премиум на аккаунт абсолютно бесплатно, и совсем не важно, где ты играешь. Steam, VK или Launcher, промокод работает абсолютно везде. Только вот время ввода его ограничено, так что советую поторопиться и не упустить этот подарок. При фарме торфа есть еще один немаловажный аспект. Например, ты убил торфа, и до следующего времени его появления условно час. Ты куришь бамбук и подходишь к этому времени на респ, а его нет. Ждешь, а его все нет и нет. Прикол в том, что пока ты находишься в зоне его появления, спот будет заблокирован. Пересказываю со слов источника. После убийства труп торфа будет лежать 5 минут. После того, как тушка исчезла, пошел отсчет времени. Если в этом временном промежутке какой-то сталкер пробежит по зоне спавна мутанта, то респ его снова откатится либо на час, либо на 10-15 минут. Если мутанта слышно под землей, то нужно выждать некоторое время за пределами его респы, к примеру 5-10 минут, и затем снова возвращаться туда. Если все, что мне сказал Егор, правда, то таким образом можно будет просто заблокировать спаун моба для других игроков. Это же просто ужасно, я почти
почти уверен, что кто-то такими методами уже промышлял. Или я что-то недопонял, или это действительно не до конца продуманное нововведение. В любом случае надо будет это проверить. Если тебе нужно убить торфа по квесту, то будет проще договориться с кланом, который держит респ этого моба. Естественно, это будет не бесплатно. А уж если тебе нужны лапы, то придется их резать с боем и желательно позвать с собой хорошо экипированных друзей. На связи был Никсон, подписывайся на канал и на другие медиаисточники, чтобы быть всегда в курсе свежих новостей. Ссылки на них в описании под этим видео. Удачной охоты, сталкер! Иди, не мозоль глаза.